Дорогие россияне, не так давно вышел полнометражный мультипликационный фильм Дениса Колобаева «Приключения вида Восстанкина 3 Скажу прямо, я доволен тем, как он был сделан, как он был организован. Очень интересный и увлекательный сюжет, улучшенная графика, новые персонажи. Все это результат трех лет долгой и тяжелой работы Колобаева. За это время был сделан достойный шедевр.